Здравствуйте. Мы продолжаем беседы с настоятелем Староладожского Никольского мужского монастыря игуменом Филаретом. Отец Филарет, здравствуйте. Добрый день. Добрый день, дорогие братья и сестры. Я очень рад нашей встрече. Спасибо вам за приглашение. Спрашивает Надежда из Волхова. Недавно умерла моя подруга. В церковь она не ходила и не была крещеной. Ее мать была атеистом. Скажите, можно ли мне, человеку верующему, ставить свечи своей подруги в храме за упокой? Вы знаете, все, что происходит в храме, является символическим. Это некий символ, это некое действие, которое за собой несет определенную смысловую нагрузку, я бы так сказал. Что такое свеча? Свеча – это наша жертва Господу Богу. Да? Хотя Богу не нужны жертвы, не нужны молитвы. В основном, конечно, это назидательно, это нужно для нас, потому что это нас воспитывает относиться к все, что связано с именем Божьим, благоговейно. И здесь же мы приходим в храм, мы ставим свечи, выжигаем свечи, знак нашей любви к Господу Богу. И, конечно же, это дар за кого-то. Обязательно мы ставим за здравие своих близких, о болящих, о путешествующих, начиная какое-то дело. Мы, конечно же, обращаемся к Господу Богу о упокоении наших близких. Но нужно понимать, что в церкви, все-таки в христианстве, мы молимся за своих. То есть те, которые, пройдя жизненный путь, приобрели Бога, они жили так же, как мы, они являются частью христианской церкви, поэтому мы за них совершаем такую церковную особую молитву. Возможно, если бы человек, допустим, был некрещенный, можно ли ставить свечу? Я думаю, что большого греха здесь нет. Вот прям сильно-сильно большого греха. Вопрос в том, что будет ли эта жертва полезна? Если человек не хотел верить в Бога, если он не искал Его, понятно, было тогда такое сложное время. Здесь нужно целесообразно. Понимаете, Господь никого насильно к себе не забирает, в рай там, да, быть там, где находится Он. Поэтому человек здесь на земле определяет, где он будет в вечности. Мы не можем доподлинно сказать, потому что это тоже тайна, которая сокрыта от человека. Но если вы хотите, конечно, молиться, вы можете делать добрые дела во имя своего близкого человека, знакомого. Можно приносить какие-то продукты на поминовение, когда у нас совершаются родительские субботы, пожалуйста. Ну, конечно, писать записку, ставить свечу, насколько это полезно, я думаю, что, наверное, пока можно от этого воздержаться. А вот делать добрые дела, вспоминая этого человека, почему бы нет? Доброе дело, оно всегда будет... И поминать можно. Да, оно не пропадет. Ну и следующий вопрос тоже примерно на эту тему, очень болезненный. Вопрос из Волхова. Прожили с женой 50 лет в браке. Недавно врачи поставили ей страшный диагноз – онкология 4 степени. И сказали, что жить осталось около 3 месяцев. Нестерпимые боли мучили мою супругу каждый день. Она не могла больше терпеть эти адские боли и свела счеты с жизнью. Зная, что такие поступки церковь не одобряет. Скажите, найдет ли упокоение ее душа? И могу ли я ей ставить свечи в храме? Первое, конечно, самоубийство – это страшный грех, который не прощается ни в этом мире, ни в том. Первое. Второе. Обстоятельства в жизни здесь такие, что действительно боли, которые часто могут доводить человека просто до сумасшествия, они могут вызвать вот такое последствие, о котором сегодня вы только что рассказали. Конечно, это горе, это, конечно, боль. И часто происходят в жизни такие моменты. Что бы я советовал? Упокоение, я говорю, что мы тоже не можем однозначно сказать, потому что Господь, когда призывает человека в иной мир, Он будет искать, как человека оправдать, но не как наказать. И даже в Священном Писании есть замечательные слова: Господь человеческие намерения целует. То есть даже если человек захотел сделать добро, но не успел его сделать, Господь уже это зачтет. Да? Что касается здесь, если вы хотите совершать церковное поминовение, то в любом случае необходимо тоже так же написать письмо в епархию,
приложить свидетельство о том, что человек болел. И вам уже епархия, правящий архиерей, потому что владыка, епископ, митрополит, архиепископ, они имеют такую власть определять меру молитвы за этого человека. Может, вам даже разрешат ее отпеть, совершить как бы чин отпевания. Но это тоже нужно написать все обстоятельно, рассказать, чтобы в этом письме были указаны причины, почему так произошло. Вот. И прочее, прочее. То есть есть определенные, как бы, ну, не то что условия, а есть обстоятельства, в которых надо разобраться. Вот. А вы же можете и дома сами молиться, и дома зажигать свечи. Но это, конечно, все ваш крест, который нужно будет. Я очень сочувствую, соболезную. Вот. Но надо вот так, пускай сделают, попробуют. То есть обратиться в Да, епархию. да, написать письмо им, да, обстоятельно все рассказать. Спасибо. Отец Филарет, к сожалению, время нашей программы подошло к концу. И в конце программы по традиции я хочу попросить вас обратиться к нашим телезрителям. Дорогие друзья, я рад приветствовать вас из Староладожского Никольского мужского монастыря. Издревле монашеские обители были центрами культурной и духовной жизни. Из истории тех или иных монастырей мы видим, как братья в своих обителях открывали школы, училища для детей, существовали библиотеки, переписывались книги. Наше время не исключение, монастыри остаются духовными центрами культуры и возрождения. Староладожский Никольский монастырь ежегодно посещает сотни паломников и туристов. Поэтому открыть в обители, в древней обители Старой Ладоги концертный зал имени Александра Невского явилось необходимостью. И сегодня мы можем уже принимать в своих стенах концерты духовной классической музыки, презентации, фотовыставки или выставки живописных картин. Приглашаем вас к нам в наш Староладожский Никольский мужской монастырь. Со всех краев земли русской едут сюда люди, чтобы оказаться у истока, остановиться, вспомнить наших великих предков и обрести силу, насладиться красотой родных просторов и впустить в сердце покой, войти в храм Божий, прикоснуться к величайшим святыням и наполниться. Приехав сюда однажды, вы обязательно захотите вернуться в это место. Место, где пересекается прошлое, настоящее и вечное. Паки возможете, и паки побеждение будете. И же аще совет совещеваете, разорит Господь. И слово, еже аще возглаголите, не пребудет вас. Же вашего не убоимся, ниже смутимся. Господа же Бога нашего того посвятим. Вас приглашает в незабываемое путешествие Никольский мужской монастырь в Старой Ладоге. Уникальный паломнический экскурсионный тур выходного дня – это возможность провести время в стенах древней обители, встретиться с настоятелем монастыря, трапезничать с братьями по монастырскому уставу, а также для вас подготовлена экскурсионная программа по обители и храмам Старой Ладоги. Не упустите возможность посетить поистине удивительное место. Место, где пересекается прошлое, настоящее и вечное. До последних земли. Могущие покоряйтесь. Спасибо вам огромное.
за нашу сегодняшнюю прогулку, за интересную встречу. А я напомню, вы смотрели передачу «Беседы у камина». Дорогие друзья, если у вас есть вопросы, вы можете задать их игумену через сайт Староладожского Никольского мужского монастыря и редакцию Волховского телевидения. На этом я с вами прощаюсь. Всего доброго и до встречи.